Митмутер. Песня на стихи Андрея Орлова. Называется «Берлинская весенняя песня». Весеннее солнце сияет, врачи не по-русски балдят, а мой дед по Берлину шагает. В Германии русский солдат, на вид ему лет 18. Он даже еще не осец, блестят сапоги, не ебаться. Гвардеец геройский пиздец, поправив медаль на отвагу, за праву ее получил. Ефрейтор шагает к Рейхстагу, где Гитлер работал и жил. При нем ни планшет и ни каска, боец умудрился достать ведерко с оранжевой краской, чтоб ей по Рейхстагу сиротой ему поручили, чтоб он отразил на стене, что все, блядь, что мы победили в давно заебавшей войне. И вот уже не две немки стоят на балконе, красивый ебан мой рот, летят запряженные кони поверх бранденбургских ворот. И вот уже стены Рейхстага, веселье, гулянье и гам. С какого-то фронта, бродяга, с танкистами ёмник 100 грамм. Где-то выбрал местечко повыше, чтоб было получше видать. Он встал возле статуи в нише, чтоб память потомкам создать. Он кистью макает в ведёрко, вдруг дернулось что-то в руке. Дед вспомнил сержанта Федорка и бой на замерзшей реке. Федорка был парень пиздатый, но помер тоской, не тоской, и твердой рукой у солдата где-то вывел огромное хуй. Хуй, значит, пиздец вам, фашисты, хуй, значит, мы все же дошли. И хуй моряка и танкиста вам в глотку задвинуть смогли. А мой дед рисовал нихуево, он буквы распять обводил за гордое русское слово. Сам Жуков его похвалил, он парня окликнул сурово: ты что ж материшься, боец, а? Впрочем, пиздатое слово, короче, не скажешь, пиздец. Дед смотрит на стену Рейхстага, на летописи воинских дел. И вот он читает подягу: полковник, особый отдел. Гвардейцы не знают испуга, не терпят штабных доходяг. Дед пишет подягу, варюга: говно, пидорасы, мудак. Пусть липы на Унтерден-Линден и старый Тиргартенский слон запомнят бодягу, скотина, расстрельщик, мудак и гондон. Рассказывать дед мой не мастер, но в мае всегда достает свой красный трофейный вельтмайстер и синий платочек поет. Нагрянет лихая година, мой дед скажет тихо: не встать, дойдем до любого Берлина. А хуй мы умеем писать, дойдем до любого Берлина. А хуй мы умеем писать. Отлично! Просто самая лучшая победная песня. Посвящена 9 мая. И 6 мая была капитуляция, скорее всего, тогда песня и родилась, я так думаю. Ну и Пензы в тенёшках. Отлично. Миру мир, войне, пиписька. Пенза великолепно представила себя в Питере.
Особенно под праздник Победы. Есть еще одна на стихи Орлушева, тоже про войну. Это ну, оружие, подожди, да? Сейчас, да, секунду, да. Ну, подожди. Иван, объяви ты на стихи. Не-не-не, подожди, пауза. Скажешь, когда стоит.